Привет, парни. Приехал, в общем, на объект. Еще никого нету. И будут, наверное, через полчаса, не раньше. Так, купил я датчик. Потому что этот спидометр... Блин, наверное, с другой стороны надо зайти. Этот спидометр, он меня малость напрягает. То работает, то не работает. В общем, непонятно, что с ним происходит. Как раз вот есть минутка заменить его. Вроде бы такой, смотрели по номеру. Ну, похож. Похож. Так. Вот так. Тут вроде бы все чисто. Но вот он что-то то работает, то не работает. Какая-то фигня, блин, с ним происходит. Надеюсь, что из-за него в нем дело. Я уже его выкручивал, показывал тут вам. Вчера полностью все прошприцевал. Примерно 2 тюбика уходит, знаете, там шкварня, крестовины, валы. 2 тубы где-то пошло смазки. Вот так вот. Мажу периодически, ну, не периодически, постоянно, в общем, мажу и мажу. Так, вот меня смущали вот эти вот точки. Может быть, там туда попадает это масло, и он поэтому работает. Ладно, сейчас поставлю, там надо будет, наверное, его еще настраивать, подгонять под спидометр. Я тебе воздуха возьму. Бери, там. Бери. Или тут воздух есть? Ну что, Серега, Тут- тут А ну-ка, Вон у меня в ящике, бери подкачку и там это ж я подключайся. от колеса раздатку включал. Заводить? Ну заводи. Масло Сергей шел с ним. О, сразу чушь, бурбулки пошли. Бурбалки пошли, газы идут. Надо снимать поддон. Так а кто тебе говорил, что в нем вода в поддоне? Мне не говорили, мне сказали, что пошло это самое. Вот, слышишь? Ну, слышу. Что ты ляпаешь? Ляпает это насос, наверное. Ну подойди, положи ты телефон, потом снимешь. Давай посмотрим, что мне делать. Так что тебе делать? Разбирать. Что тебе делать? Что конкретно? Что все? Воды в поддоне нету. Ну так если тебе головки снимать, все равно, если газы идут, значит это либо головка, либо гильза. Да что, все подряд снимать? Ну а как-то? Ну можно нет, можно... Так, она меня тут не придушит. Не придушит. Я что-то боюсь твоей этой системы. Тут смотри, тут надо смотреть. Тут, короче, можно снять вот эти коллектора Ну, водяные. Вот они. Иди сюда, я тебе покажу. Ты с той стороны зайди. когда ты будешь не работать? Не знаю. $373.42. Смотри, вот эти вот коллектора. А может вообще компрессор пускает? А компрессор отключить с системы. Так он же с барабаня стучит. Что стучит? Он стучит. Мотор стучит? Ну. Ну ты так не поймешь, что тут стучит. Может это компрессор стучит. Я, допустим, такого сильно, ну... Ты что, Как- дых, что ты не Так слышишь? дых. Мне показалось, это с насоса. Ну послушай еще раз, давай зайду. Твое дых. Так а ты там его не заводил? Заводил, ну так, блядь, Сергей, кто там, я боялся нахуй. У тебя он как мягенько работает. Поехали.
знаю, что в нем ляпает. Это, наверное, не Давай насос. трубки подкручиваем. С форсунки, может, форсунка подклинила какая? Так а чего бурлит вода, блядь? Но вода бурлит, потому что идут газы. Они идут или из-за компрессора, ну или гильза какая-нибудь. Ключ на 19. Может, гильза. Смотри, надо снимать вот эти коллектора водяные. И заводить его, ну то, что он кипит, это А как бы... зачем водяные снимать? Ты тогда увидишь, какой именно цилиндр. Так цилиндр я увижу, если форсунку достану, блядь. Что ты увидишь? Тогда если в цилиндре вода будет. Так это не факт, что она там будет. Туда газы идут тебе, а воды там не... вот Давай это. ключ. Вон видишь, какой дым идет, блядь. Так я сам думаю, блядь, не уже с аккумуляторов с проводов пошло, это, блядь, с труб. А что там, белая, парит? Дырка. Дыра в коллекторе, нахуй. Это какой мотор? 740-й? Это 7403. Это Что уже... значит? Это уже значит, что это уже евро 1 или евро 0. Скорее всего, евро 1. Там вон бирка должна быть, вон там. Вон написано на нем. Сейчас мы посмотрим. Что тут написано? Это, наверное, 740-31. 240, я так думаю. Вон, видишь, он с турбинами, но без этого. Прикроем. Ё, тут... Может, бутылку Ем, еще и какую? тут бирка даже есть. Там просто, чтобы не плескало, Серег. Ну, 5 грамм будем ловить. Вот тут оно написано, но нифига не видно. Ладно, сейчас я попробую разглядеть. В общем, решили, что завтра будем снимать форсунки и мерить компрессию. Может, там непонятно, тут черное и черное. Никакой эмульсии, ничего нету. Может быть, там какое-нибудь седло отвалилось. И оно поэтому ляпает. Может, головка лопнула. Точнее, лопнула головка, отвалилось седло. И вот и стук, и газы. Бачок страшный какой-то весь. В общем, ну, что-то в любом случае надо делать. Но я думаю, то, что начать с форсунок, а там уже снимать коллектора водяные. В общем, ладно, посмотрим, что там. Идут? Конечно. Мне кажется, что это ляпает седло. А бурбалки откуда идут? Ну, бурбалки из головы. Ну, так какая, с какой? Из головы. Видишь? Ты эти две уже так проверял, Да. без форсунки, да? Да, то же самое бурлит. Бурлит, помпа снята. Значит, идут туда газы. Они идут по какому-то цилиндру. Ну вот по какому? Так. Ну давай попробуем таким методом. Вообще, я тебе говорю, по-хорошему, ну, надо снимать эти коллектора. Водя. Не, так это... Ну видишь, понятно. все так хорошо разбирается. Он на самом деле, у него небольшой пробег у этого крана. Как бы все аккуратненько. Что это за двигатель? Кто точно знает, а? Евро-1. Евро 1? Ну, я так думаю. Ну я тоже так думаю, но думать это... Год выпуска 03-05. Какого он года? 2005 по паспорту. Вот тут вот написано, но тут было черным. Отметка вроде бы такая есть, но очень-очень плохо видно. Вообще ничего не видно. Тут вот видно что-то. А там, где главные цифры, там ничего не видно. Там все затерто. Ну давай так, но если нет, тогда... Ну, блядь,
Потом уже, да, снимать будем, ну что. Можно компрессию померить. Так компрессия в этих нормально, если тут, я считаю. Компрессия будет плохая там, Где? где мы найдем цилиндр плохой. Сейчас мы вот этот еще один посмотрим. И на той стороне тот цилиндр у нас будет. Либо первый, либо на той стороне. Не хочется просто снимать всю эту Конечно нет. водяные эти рубашки. Все это разбирать. Ну, потому ну, там все равно, понимаешь, если ты снимешь рубашки, то все равно надо снимать коллектора, надо покупать эти прокладки, домики. Ну, так Потому на что- одну сторону, а не на все. Такая какая разница, ты купишь все. Ну а хотя они поштучно даже продаются. Да я готов купить все, блядь, если только было знать. Ну, ты сейчас эти форсунки не снимал, да? Нет. Ну, и он достается все вообще. Ну они, видишь, подписанные. Вот может быть вот это, а? А про 3 распылитель, что на распылителе написано? Там, наверное, 273.30, я думаю, сбоку. Не видно ничего. Надо попробовать отмыть на распылителе, Так, посмотреть. Сережа, смотрим, завожу. 273.31 форсунка. Кипит, да? Бурлит, бурлит. На эту сторону. Ну а может оно и так туда закидывать? Понимаешь? А если там, ну если, допустим, голова лопнула, все равно давление может туда уходить в ту систему. Это же не факт, что форсунка не хватает, все равно может создаваться давление. Представляешь, какой там объем воздуха вот в цилиндре? И он просто может отсюда не успевать выходить через эту. Мы помпой бы воду хватало бы, да, а так может быть. А так мы помпу отсоединили, а на циркуляции нету. Да причем циркуляция, я тебе не про циркуляцию говорю. Не-не-не. В систему-то оно все равно газы может заталкивать. Даже вот форсунка у нас снята. Ладно, давай еще ту посмотрим. Ну, давай, посмотрим. Покажу. Сейчас то же самое, в общем, снимаем форсунки с левого ряда таким же образом. Если нет, ничего не получится, тогда уже будем снимать водяные коллектора и смотреть там. Просто я говорю то, что может быть вот, ну, не хватает вот этого вот объема, который выходит через форсунку, и он все равно заталкивает в систему охлаждения. Понимаешь, если там, ну, если там головка лопнувшая. Вот и все, идут те тоже. Маловероятно сказали. Что? Может быть быстрее цилиндр лопнуть. Гильза? Да. Ну тогда надо снимать коллектора, ставить назад все форсунки и без помпы пробовать запускать его. И смотреть, а там в головках... А тут что, сейчас вода залита? Ну и там в головках останется вода, и сразу станет понятно, какой цилиндр кипит. Не кипит, а газы кидает. В общем, ну сейчас еще тут снимем эти вот форсунки и будем уже смотреть. Если не получится, тогда снимем коллектора. Запускай. Да все равно бубнит. Это вот уже все, 8-й цилиндр. Все 8 форсунок снимались. Не определить, в общем, так. Какой именно из цилиндров. Я тебе говорю, не хватает, потому что вот этой вот дырочки газом, через которую выходят от форсунки, все равно больше там объем, и оно заталкивает в систему. Я думаю, что да. Я так думаю.
Поэтому надо снимать. Сейчас еще раз посмотрим, позвоним. Да что тут звонить? Я тебе говорю, что надо делать. Надо снимать трубки, воздушный коллектор и водяной коллектор. Хотя бы с одной стороны для начала. Ну, давай сейчас позвоним мотористу, блядь. Он тебе скажет все то же самое, что я тебе скажу. Тут другого и быть не может. Только так можно определить. Посмотреть именно вот в саму систему. Тогда ты увидишь, какой цилиндр бубнит. Видишь, тут не бубнит. Вот это у нас пошла на компрессор. Компрессор отключен. Ну, в бачке нету воды, понимаешь? В компрессоре нету воды. Сейчас Так в компрессоре нету воды, ну вот у нас же отсюда сейчас не бубнит, а так мы глушили, и оно бубнело. Потому что вода была долита полностью. Я понимаю, ну вот у нас сейчас уровень внизу, вот он внизу сейчас. Так у тебя, может, в эту трубку уходит. Получается компрессор? Я не знаю, покуда мы пока не знаем. Так а что тут знаю, ну вот сейчас не бубнит ничего. Ну так вот эту трубку отключи. Какую? Охлаждение открути, что ты откручивал. Вот эту? Ну. Так она у нас откручена, она снята. Вот, она пошла вот сюда, вот в бачок, а Ну, бачок у нас а выше. наш у тебя, блядь, вверху видит. Ты не узнаешь сейчас. Ты возьми пальцем, сними где-нибудь. Где там она? Дай посмотреть. Мне. Так вот она, я вижу, она вон выше. Пальцем ее заткнуть. Понимаешь или нет? Да я все прекрасно понимаю. Хотите пальцем ее заткнуть? Так она в бачок и залить воды полностью? Да нахуя, просто пальцем ее раз, Так, нахуй, так- и все, у тебя компрессор будешь знать, который, если он пробит, хуёвый нахуй, он идет не на охлаждение, а идет у бачок, блядь. Ну давай сейчас еще снимем вот этот шланжик. Где он? Вот этот. Пробуем заткнуть. Так, Серега поехал за новыми аккумуляторами. А у меня тут что? Нажал на тормоз сейчас, и вот уходит воздух, когда торможу. При торможении, в общем, вот эта вот мембрана надо разбирать. Вроде я его и недавно перебирал, этот энергач. Ну, короче, дело в нем. Так, сейчас пока сниму энергоаккумулятор, да переберу, поставлю новую мембранку.